Вот, да. я ну, хотела давай, отметить да. три человека. Олю. Олю, и это сам. Давайте, да. Давайте, да. да. Ивана, ну, я просто хотела отметить, что действительно да. это самый. Нет, сам. она, она, она не за... Вы поехали Вы еще сдавать, да. кроме да. работы. Остальные сидели. И Анну Ивановну включили. Я хочу, чтобы это было справедливо. Давайте давайте. Замечательно. Вот послушайте меня, справедливо. Вот два человека которые пришли последнюю неделю, последние два дня пришли. Те люди дежурили, вы сейчас скажите, ну давайте справедливо, ну давайте справедливо. Вас больше, хотите так решайте? Решайте. Два человека, я к ним очень хорошо отношусь, вам действительно хорошо отношусь. Тогда Но вы пришли давайте, последние давайте, два давайте. дня. Кто-то сидел три хорошо. дежурства. Давайте на эту тему. Пять дежурств было. А я, я, я сидела сказала. беспрерывно писала. Не, не выходила, вот просто писала, может, писала, писала, писала. ну, я, вот отношусь к ней хорошо, потому что я бы это не писал. Работа, работа, я Начнем с того, что, что у нее есть обязанности, секретаря. Так же, как определенные обязанности есть хорошо, Там, у председателя я просто и у хотела, Я видела, кто как работал, хотела отметить. Не нравится вам так? Давайте пополам-пополам, где -пополам. все равно. У нас горят, да, другие не

Предложение поступило, значит, мое предложение поступило о том, что часть людей отметить хотя бы, я не знаю, бисер да, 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 или как-то. Да? Да, да, да. И всем одинаково. Давайте ставим на голосование по мере поступления. Давайте, Давай сейчас все уйдет. А, 60% суммы поделите поровну, а остальные 30% поделить по количеству дежурств. Так будут учтены, и кто больше дежурит, и кто меньше. Так о, будет давайте, и так. Давайте, давайте.

you sure.